Что значит, что Какие документы интересуют вас? Какие-то случаи от ваши услуги. Представьтесь вы, пожалуйста. Я же вам представил, если вы можете. Дополнение ознакомления. До Удостоверение. По ваше. Где а написано по свечению. Представим Где написано зараз. посвящение? Показываем. А, а что полное, полное ознакомление. А вы, вы, вытащили, вытащили полное ознакомление. Полное... Вы нам не указываете, да. что нам делать, пожалуйста. Выполняем закон на полиции. Я выполню до закон. Полного, а, до полного. До полного. пожалуйста. Я вы... вам не, Я, не буду Я сейчас так же само буду показывать. Покажите. Что вы кричите? До полного ознакомления. Вы ознакомились? Нет. Прочитайте, пожалуйста. Жига Алексей Сергеевич, инспектор. Инспектор. До 4-го, 10-го, 26-го. Обратную сторону. Будь Полиция. Вы мать, да. я вам ничего не буду. Чего это? Тому что. А чё это вы не будете вынимать? Тому что. Вы побачиваете. Хорошо, вопрос следующий. Меня зовут Николай. Меня зовут Николай. Ну. Ты веришь мне? Ты или вы? Мы с вами ты. на вы а че я? Ты, Почему же ты. ты за мной, ты за мной. Будешь спилкуваться не на вы, а я с тобой буду спилкуваться не на, не ты. на ты. Послушайте, пожалуйста, что Ты понял меня? Я, я с вами Я с вами говорю, вами ты меня вы. понял? Что у вас осталось? Ничего у меня осталось. Смотри. Ваше, пожалуйста, посвечение. Я с вашим коллегой разговариваю. Давайте, давайте я вас Да, хорошо, давайте. Вот хотелось еще я вытащил. Да, вот смотрите, берите пример. ничего не изменит. А что вам даст меня проверить? Смотрите, сколько людей. Что вам даст? Причина. Ну, я чем-то подаю. Есть у вас ориентировка. Что вам дает это? Николай. Ты веришь мне, что у меня все в порядке? Николай, давай Что это вдруг? Я что, на какое-то служебное положение или что? Давай ты земной стол Конечно, не потому что вам доверия нет. Вы нарушаете закон с людоловами, ездите, блядь, и ловите людей. Необоснованно. Лично к тебе никаких претензий нет. А как к организации полиции есть? Ты представляешь полицию? Конечно. Да. Да, говорите.

вы можете сказать, что, и, ну, если вы уже начали так, в этом русле, так, так, что это посвящение, что-то, ну, есть? Соответственно, наказом министра внутренних угу. Украины. Где то можно посмотреть? Еще Арсеном. Угу. Но ну, я, честно, я у меня не с собой этого наказания. Я понял. А, Важно, так, я а такой вопрос вот у вас Существует... всех. У вас есть отсрочка, ребята, так. в резерве? Вы можете показать? Нет. Почему? Вот это мы не, не Смотрите, я на общественный кар... начало хочу проверить, вы ухилянты или нет. По конституции, Думайте. кто первый должен идти служить? А? Э -э -э -запросом, нет, я сейчас... Запросом, покажу... запросом Хорошо, нет. Послуж. Смотрите, я сейчас показываю свои документы. Так. Вы сейчас мне показываете так. резерв. Вы ухиляетесь или нет от службы? Нет. Ну, покажите, пожалуйста. Есть у вас отсрочка? Давайте, Хоть давайте. один, покажите. я ви новый, новый видос больше. Рамка Рамка, да, я тиктокер. Да, новая фишка. Не подражаю. Можешь зайти на канал, посмотреть. Да, давайте. Вы забовязаны предъявить документы? Сейчас придем. Резерв, вы можете это с. Что вам нужно предъявить? Из запросом до попросите. Что вам нужно предъявить Будь-який документ, посвящающий... еще. Паспорт подойдет? Так, здесь